Преобразить родную улицу или общественную территорию в руках каждого жителя. На сайте Минстроя России продолжается голосование по отбору территорий для благоустройства в 2024 году. В городе Воинской Славы в такой список попали 8 объектов. Туда входят улица Кавказская, Шейха Мансура и Кооперативная. В последнее время постепенно мы все отходим от центральной части города и движемся в сторону новых улиц, новых поселений, которые здесь люди уже заселяются в новые улицы. Это, конечно, не сравнить то, что было, допустим, 2-3 года назад, когда, допустим, по этой улице невозможно было проехать, вот где мы были сейчас, Зоя Космодемьянская. И вот эти все улицы, они вот так постепенно, значит, есть указания, мы все эти улицы приведем в порядок. Только в прошлом году в рамках реализации федеральной программы формирования комфортной городской среды удалось преобразить несколько общественных территорий и улиц Малгобека. Среди них и улица Зои Космодемьянской. Раньше здесь не было ни тротуарных дорожек, ни освещения. Сейчас, благодаря федеральному проекту, улица стала светлее, комфортнее и безопаснее. Раньше она была в не очень хорошем состоянии. Была плохая дорога, не было тротуарной дорожки, что затрудняло передвижение, особенно пешеходам, не только водителям. В прошлом году ее благоустроили, сделали новую дорогу, сделали тротуарную дорожку, освещение новое, что облегчило жизнь многим горожанам. Например, здесь рядом находится школа, и школьникам стало легче добираться до школы. Благоустраивают не только улицы, но и места отдыха. Этот обновленный центральный парк в Малгобеке – еще один результат реализации программы «Комфортная городская среда». Здесь появились новые лавочки, урны, освещение и удобные дорожки. Изменения в родном городе радуют всех жителей, особенно молодежь. Нам хочется, чтобы город становился лучше. Например, наш парк. Здесь очень произошло много изменений. Например, наши лавочки, наши скамейки. Раньше они были сломанные, старые. Также появилось освещение. То есть раньше в парке было темно. И, в принципе, особо вечером не погуляешь, хотя иногда хочется. Так как парк достаточно большой, много деревьев, не было особой видимости. То есть, вот. И как только появилась возможность проголосовать за наш парк, я проголосовала. И очень рада, что появилось все-таки освещение, новые лавочки, мусорки и все то, что создает комфорт в нашем городском парке. Федеральный проект формирования комфортной городской среды охватил все регионы России. Более 26 тысяч жителей Ингушетии уже приняли участие в рейтинговом голосовании по отбору общественных территорий и дизайн-проектов благоустройства. Представители администрации Малгобека призывают не оставаться в стороне и принять активное участие в этом процессе. Надо принимать активное участие в голосовании. Вот есть люди, которые хотят, допустим, чтобы вот эта улица стала более комфортной, красивой. Вот люди могут голосовать именно за эту улицу. И каждый житель города Малгобека имеет право голосовать за ту улицу, за которую он хочет. Реализация федерального проекта позволит улучшить качество городской среды к 2030 году в 1,5 раза. Основная задача – дать новый импульс развитию муниципалитетов на всей территории нашей страны. Проголосовать за благоустройство общественных территорий своего города или поселения может любой желающий, достигший 14 лет. Это можно сделать на госуслугах или в местной администрации. Голосование продлится до 31 мая. Малика Измайлова, Джамалил Султыгов, Новости 24.